материала. Вот, так что сфотографировавшись с ним, вы можете хвастаться, что были на съемках в Голливуде. Вот. Это тоже робот-аниматроник, но подобные ему роботы-аниматроники в основном используются в кино или В кино снимали, фильмах. Сереж, слышишь его? В большинстве случаев они играют либо новорожденных, либо совсем маленьких малышей, вот, что существенно облегчает процесс съемки. Ну, или вот подобных существ, как Йода или как тираннозавр Рекс из парка юрского периода. Это Помнишь, тоже Сереж смотрел, да? Тоже робот был. Представляете, такой большой. Вот. Ну, у нас поменьше, конечно, робот-аниматроник, зато какой милый, но очень ответственный актер. Привет! Привет! Не смотрите, Какой смешной. Нет. Настоящего животного. То есть он виляет хвостиком, ушками, выдает различные гримасы. Только давайте договоримся, без разрешения роботов не будем трогать, но ребенка погладить можно. Есть настоящий механизм, моторчик, батарейка, Смотри, провода. самодельный робот. Мы все это с вами подсоединяем, подключаем, и наш робот начинает двигаться. Так что станете юными инженерами, соберете своего первого робота и, конечно же, тоже соберете его с собой Просто домой. устал. А слаймы любите? Да. Слайм. У нас сделала лаборатория по приготовлению слаймов. Они у нас получаются разноцветные, мы добавляем много туда. Можно, наверное, ложкой, да, или палочкой помешать? Руками надо все равно. Ну тут не холодно уже. Да. Конечно, можно. Конечно, сейчас давайте сначала выберем, какой у нас будет слайм с цветом. У меня вот. Давайте, какой? Бирюзовый, больше плачу. Бирюзовый? А, тут еще вот такой вот. Это мастер-класс. Меня розовый и вот это. А надо мешать? Да, надо мешать. Какой-то между. Вот так.
А вот зачем делаешь-то? Ты же сказала, любишь слаймы, так делаешь, вот теперь. Не шевели пальчиками. Не шевели пальчиками. Опускай. Иди в холодную воду опять. Не шевелись пальчиком. Мама, опускай. Там включили. Не шевели. У меня чуть не сгорела рука. Кричу. Ева, ты точно будешь это делать? Ну, ладно. Рука. Замерзла? Ну, доставай, ничего холодно, если. Не холодно, но она застыла. Это задеревенело называется. Я у меня не Нет, тебе сейчас снимут перчатку-то, снимут. Что, не получилось? Кто получил? Что ты хочешь-то какое? Ну не трогай, не качай, Сережа. Не бойся, не бойся. Сереж, не трогай. Сережа, не трогай. Все, боишься, накачалась? Не хочешь больше?
вылазь. Как залазила, то так и вылазь. Что боишься-то? Не упадешь. Не упадешь.